Волоса на безумные очи. Волоса на безумные очи, звуки скрипки так дивно звучали, разливаясь в безмолвии ночи. В них рассказ убедительно лживый развивал невозможную повесть. И змеиного цвета отливы соблазняли и мучили совесть. Обвиняющий слышался голос. И рыдали в ответ оправдания, и бессильная воля боролась с возрастающей бурей желания, и в туманных волнах рисовалась берега позабытой отчизны, неземные слова раздавались и манили назад сукаризной, и так билось сердце тревожно, так ему становилось понятно. Все блаженство, что было возможно, и потеряно так невозвратно, и к себе беспощадная бездна свою жертву, казалось, тянула, а стезею лазурной и звездной уж полнеба луна обогнула, звуки пели, дрожали так звонко, замирали и пели сначала. Беглым пламенем синяя жонка музыканта лицо освещала.